Я вас долго не буду отвлекать, потому что основной у нас сегодня, конечно, основной наш гость, дорогой и высокий Николай Валуев. Поэтому... На 2 сантиметра ниже оказался. Ну, да, стоптался, годы уже не те, да? Да. Вот. На самом деле, очень приятно, что сегодня нас посетил такой замечательный человек, спортсмен, политик. Хочу сказать, что весь день у нас сегодня посвящен спорту и только спорту. Мы начали с одной спортивной секции, поехали, открыли зал единоборств, посмотрели на каратистов и на боксеров, и потом и хоккей был у нас сегодня в программе с мячом. Поэтому весь день мы активно занимаемся тем, что пропагандируем здоровый образ жизни. Если говорить о том, о чем еще можем сказать-то? Нормы ГТО, которые у нас начались и стартовали, все прекрасно знаете акцию. Надеюсь, вы все в ней участвовали. Кто не участвовал, того приглашаю участвовать и не подвести нашу республику. Нет, наверное, ничего лучше, чем иметь здоровое тело, здоровый дух и доброе, радостное настроение. Поэтому вот с этим я и передаю слово Николаю Валуеву. Задавайте вопросы. Ну, тогда, раз уж у нас, дорогие уважаемые друзья, пошел разговор о спорте, тогда приз в студию. Спасибо. Вот этот пояс в свое время, это второй раз. Я стал чемпионом мира. Он немного не по размеру, но я решил, что надо привезти его обязательно в Республику Коми. Тем более, что мы обещали еще в прошлый свой приезд, когда приезжали в Ухту, побывать обязательно подольше в Сыктывкаре. И сегодня была возможность мальчишкам, боксерам и не только боксерам посмотреть, потрогать, взвесить, что же такое пояс чемпиона мира, что это такое. Немножко я им объяснил, хоть и на ходу рассказал, потому что много событий сегодня было. Я очень рад и спасибо огромное за ваш гостеприимный прием, вообще за гостеприимство, за то, что так тепло встретили, за то, что активно проводите у себя политику сдачи нормы ГТО. И мне вдвойне значимо и логично сегодня присутствовать при этом, потому что совсем недавно я был, ну как сказать, посвящен, что ли, Министерством спорта и министром спорта Виталием Ивановичем Мутко в послы спорта России. Довелась честь быть вот в числе первой тройки. Сан Саныч Карелин туда же входит. И сегодня, видя, как молодые ребята, да и там, в общем-то, и взрослые, сдавали нормы, я очень рад, на самом деле, что с таким энтузиазмом сдаются нормы. Они, в общем-то, универсальны практически для всех. Они, повторюсь, существуют для каждой возрастной категории. Они совершенно не подразумевают, что какой-то возраст может взять и не сдать нормы. Они рассчитываются, сейчас апробируются еще в 12 регионах, и с 2017 года будут вводиться уже в обязательном порядке по всем регионам, по всем субъектам Российской Федерации. Очень рад, что Коми активно включилась в этот процесс. И тем более рад, что сегодня в этом месте, в Выбице, в этнопарке, мы видим, как, в общем-то, обустраивается туристическая инфраструктура, что сюда приезжают молодые люди, родители привозят своих детей, потому что не только спорт, но и вообще активный образ жизни – это лучшее средство от скуки и, самое главное, от вредных привычек. Я еще раз хочу поблагодарить правительство Республики Коми за сегодняшнее приглашение. Я надеюсь, что и в будущем мы обязательно по таким значимым мероприятиям, не только спортивным, но и вообще общественным каким-то, будем видеться. Спасибо большое. Ну, так она сейчас зимняя. Это промо-акция. Ну, все равно. Она сейчас, слава богу, уже под снежком. В общем-то, имелась возможность посмотреть, какова Ибица зимой. А можно задать первый вопрос? Пока созревает.
Николай, вот после того, как вы оставили большой спорт, как вы поддерживаете себя в спортивной форме? Вот, кстати, с этим гораздо больше проблем. Я ведь всегда сравниваю ту спортивную форму, которая у меня была во время выступлений в ринге, таких активных, и то, что сегодня я вижу каждое утро в зеркале, меня не впечатляет уже. То, что я раньше, конечно же, путем таких изнурительных тренировок был способен сделать, сегодня уже это далеко позади. Почему? Ну, объективная причина – это большая занятость и все-таки серьезное отношение к той работе, которую на себя, ну не то чтобы, которую вообще-то мне доверили. Потому что я, работая в парламенте, прежде всего считаю, что мне доверили определенный фронт работы, и я должен всегда соответствовать этому доверию. Поэтому сегодня это, скорее всего, можно назвать такая общефизическая подготовка или, правильно сказать, физкультура. Но это не мешает мне замечательно себя чувствовать. Вот уровень холестерина сегодня в крови доказал, что мне все в порядке. Он даже ниже нормы, когда мы у вас тут сдавали кровь. Я этому несказанно рад. Правда, 2 сантиметра уже куда-то девалось. От роста, знаешь, стаптываюсь. Нужно что-то делать, вытягиваться, наверное. Какую цель вы сейчас преследуете в жизни? Вот вы в спорте добились всего, что можно, а вот сегодня на данном этапе? Вы знаете, я бы не сказал, что всего, что только ли можно. Вот в спорте мне не удалось побывать в качестве участника, конечно, на Олимпийских играх. Я не в счет то, что происходило в Сочи, там я был гостем, а мне все-таки не удалось ни по легкой атлетике, ни по боксу выступить на Олимпийских играх. Вот эта мечта в моей жизни не сбылась и уже не сбудется, понятно. Уже все этот поезд уже ушел. Однако жизнь от этого становится не менее интересной, потому что спорт, он вообще приучает с малолетства какую-то цель достигать вообще в принципе человека. Ну, сначала ты хочешь там отжаться больше, подтянуться, затем выиграть чемпионат города или там даже двора, а потом города и выше. И доходит до олимпийских каких-то надежд, и эти мечты сбываются у тех, кто много работает и терпит. Всему этому я в спорте научился, и сегодня точно так же ставлю эти задачи и уже такой повседневной жизни. Слава Богу, мне вроде бы это удается. Вот. Это все благодаря спорту, благодаря, конечно, родителям, которые меня тоже этому, в частности, учили. Понравился ли вам, как боксирует наш единский боксер? Вот мне, за исключением, да, одного боя, который я более-менее просмотрел, все остальное время я расписывался. Поэтому, так, журналисты спрашивают, а видели ли вы бои, да? Краем глаза. Но бой был отчаянный, это факт. Там, в общем-то, наверное, из этого парня в будущем выйдет хороший профессионал. Не могу сказать, что любитель, потому что вот за 3 раунда с такой техникой, ну вообще с такой постановкой, может быть, и не удастся добиться очень серьезных вершин, но, знаете как, он слишком молодой, чтобы я вот так вот говорил и списывал его со счетов. Я не помню, как этого парня зовут, но в профессиональном, на профессиональном ринге вот с такой постановкой, с такой бульдожьей хваткой добиваются очень много. Это правда. Не знаю, услышит он нас или нет, пускай только, не дай бог, не подумает, что это означает, что к любительскому боксу нужно относиться не всерьез. Если не приобретешь опыт на любительском ринге, профессиональной карьеры может не быть. Каким был ваш вес, когда родились? Какой рост? Вес, когда родились? 3200. Спасибо. Вы думали, мой друг иногда шутил. И самое странное, что ему верили. Хотя знали, что он вроде шутник по природе. Он говорит, что я родился что-то 1,20 м, что ли, и 15 килограмм. И верили, понимаете, находились те, кто верил этому. Вот
ваше поколение спортсменов и сегодняшнее есть у нас на, скажем, через 3-4 Олимпиады, представляет кого? Ну, Много если говорить о моем возрасте, то мы уже лопатили и добивали то, что оставалось от Советского Союза. И это техническое оснащение совершенно другое. Оно на свое время, когда это строилось, оно было передовым, да, а в мое время это уже было все очень достаточно сильно устаревшее. Сегодня то, что построена новая инфраструктура, я имею в виду о новой инфраструктуре, которая построена во многих, в принципе, субъектах федерации, она уже другого уровня, и те, кто туда приходят и занимаются, они бы с ужасом, может быть, занимались в тех условиях, в которых занимался я. Ну, по причине того, что материалы были другие, все было другое. Другие тренажеры, в конце концов. Штанги даже и те были другого качества. Так что, если говорить об этом, то, или вообще говорить о республике, то нынешний закон, который будет теперь, он действует в принципе по всей Российской Федерации, о национальных видах спорта, я имею в виду, позволит этим национальным видам спорта абсолютно уже на легальном уровне, по закону помогать со стороны власти, со стороны республики и с точки зрения федерации претендовать на эту помощь. Это большое подспорье, потому что, ну, если мы возьмем там, совершенно противоположно, Якутию, допустим, у них существует национальная борьба, так называемое перетягивание друг друга вот через такую палку, садятся, берутся за палку и перетягивают друг друга. Вроде совершенно очень такая национальная борьба. Где-то, может быть, в Янау это вообще оленьи упряжки. И то есть вот везде такие виды спорта, по большому счету, а все, что связано с движением, это можно абсолютно точно соотносить к спорту, может теперь иметь помощь и поддержку и получить новый толчок в развитии. Это хорошо, я считаю, но в Коми, скорее всего, в большей степени будут развиваться виды спорта, связанные, зимние виды спорта, в большей степени, я так думаю. Но также, насколько я знаю, что по программе 500 бассейнов вот, будет новый бассейн построен в Бухте. Ну, на этом, я уверен, не зацикливается ничто, потому что сегодня мы ДЮСШ номер 2 открывали, многофункциональная школа с возможностью заниматься не только единоборствами, но и игровыми видами спорта. Я очень рад, что именно на сегодняшний день попало вот это открытие, тем более, что эта школа по значимости и своему калибру, наверное, так можно выразиться, одна из самых больших на северо-западе. Я только могу приветствовать это. Кстати, есть один снаряд, который не претерпел изменения с глубоких советских времен. Какой? Гиря. Ну да, гиревой спорт. Как вы относитесь к боям без правил и сколько раз вы выжимаете гирю? А теперь, я что-то давно не выжимал гирю, во-первых, а к боям без правил я бы вообще перестал называть их боями без правил, потому что это некий промоход, который использовался на том этапе, когда эти бои, собственно, раскручивались. Сегодня, благодаря усилиям Федерации, Федора Емельяненко и его товарищей, многих моих друзей, борцов, бои без правил, так называемые, вообще название уходит в небытие, потому что теперь это различные виды смешанных единоборств. Вот так правильно называть, потому что туда приходят бойцы абсолютно из всех единоборств, имеют возможность там себя показать, попробовать свои силы. И это один из наиболее динамичных видов спорта, боевых видов спорта, развивающихся, который в некоторых странах уже претендует, а кое-где и превзошел по значимости бокс. Так что надо отдать должное, сегодня в этом виде спорта очень много спортсменов, которые
прославляют Россию. Наш флаг как бы традиционно часто поднимается на самую верхнюю ступень пьедестала, и благодаря, опять же, нашим спортсменам. Ну, я хочу добавить, у нас существует федерация в Республике Коми как раз этого вида спорта, и ребята очень молодцы, они все молодые, активные, пропагандируют этот вид спорта, и туда идут вот как раз боксеры и борцы, и потом получается какой-то вот симбиоз. Да, и получается симбиоз, и всегда есть куда дальше стремиться. Кто-то достиг чего-то в боксе, но он дальше идет и уже открывает для себя какие-то новые перспективы и новые цели перед собой ставит. Поэтому действительно очень интересно. Сегодня мы посетим соревнования, посмотрим. Я бы тоже еще добавил к этому то, что многообразие видов спорта только расширяет сам по себе спорт. Потому что там образуются новые ассоциации, новые соревнования как регионального, так и всемирного уровня. Это позволяет и возможность еще новым бойцам, которые, может быть, не нашли бы себя или не поднялись так высоко в других видах спорта, найти свои силы и приобрести известность. Это очень много значит. И в смешанных единоборствах зачастую этот вид спорта ведь становится неким спортивным ремеслом, возможностью материально также себя обеспечить. Не только свои амбициозные планы воплотить, но и обеспечить себя материально. Так что я только рад, что по всей стране, по всей буквально стране, от Калининграда до Владивостока постоянно проводятся теперь уже просто разные версии там существуют. ММА, драка, К1 и много-много-много. То есть я только рад, потому что даже в профессиональном боксе, собственно говоря, существует как минимум 3, ну может быть теперь уже 4 основных всемирных там боксерских ассоциаций, я так называю всемирных, хотя Всемирная боксерская ассоциация она одна, WBA, вот этот пояс, вы именно по этой ассоциации перед собой видите, она старейшая в мире, но чемпионы, они всегда приветствуются, да? О них знает молодежь, равняется на них, старается быть лучше, и что мы в итоге мы получаем только развитие спорта. Так, прошу, поддерживайте этих ребят, пускай они вытаскивают хулиганов из подвалов, пускай лучше они доказывают официальным порядком в ринге, кто лучший, кто самый ловкий. Как вы можете совмещать спорт и кино одновременно? Ну, не только спорт. И вообще, нравится ли вам сниматься в фильмах? А вот я бы хотел узнать, неужели мой вклад в кино настолько высок, что можно сказать, что я совмещаю? Нет, я просто решил затронуть вашу Я понял. биографию. Да нет, я понимаю. Те небольшие отступления и опусы в кинематографе, или правильнее сказать, даже короткометражные какие-то моменты, которые со мной связаны, так или иначе, они не занимают много времени. Единственное раз, когда это действительно отнимало приличное время, это был фильм, в котором я снимался давно уже, в 2007 году. Это «Каменная башка». Вот он занял почти, ну если по времени брать, по съемочному дню, 2 месяца. И то этот процесс разбивался где-то на 2 части и не мог быть вот таким, как это происходит в кино обычно. Если бы у меня было больше времени, я бы, может быть, сегодня и на большее количество проектов, которые мне предлагают, соглашался. У меня просто этого времени нет. Поэтому сегодня с кино я связан лишь по выходным, как вы понимаете. Как зритель, да? Как зритель или как участник, но не более 2 дней. Вот так.